Добрый день! Этот цветок называется клевия. Клевия относится к семейству амарилисовые. Родина клевий – влажные субтропические леса Южной Африки. Это многолетнее травянистое растение с длинными, собранными в розетку, листьями. Яркие оранжевые, желтые или красные цветки клевии собраны в соцветие. На одном соцветии может быть 2-3 десятка колокольчатых цветков, которые распускаются постепенно и держатся долго. Цветочных стрелок на одном растении бывает несколько. Расцветает клевия в домашних условиях чаще всего в феврале или в начале весны. Крупные здоровые растения могут цвести и 2 раза в год. Блестящие длинные темно-зеленые листья тоже очень красивы. Утолщенные основания листьев плотно прилегают друг к другу, образуя некоторое подобие луковицы и располагаются на корневище. В отличие от других амарилисовых, клевия не имеет настоящих луковиц. Корни у нее сочные, мясистые, и в них накапливаются запасы воды и питательных веществ. Клевия отличается неприхотливостью. Она нетребовательна к свету и влажности воздуха, может прекрасно расти и цвести на восточных, западных и даже северных окнах. Уход клевии требуется минимальный. Основное требование сводится к следующему – не беспокоить растение без нужды. Не переставлять, не пересаживать, не обрезать, не рыхлить, не полировать. От прямых солнечных лучей клевию притеняют. Обычная комнатная температура вполне подходит. Влажность воздуха не имеет особого значения. Клевии требуется умеренный полив. Удобрения нужны в период цветения и роста. Период покоя клевии нужен для регулярного обильного цветения. Молодые клевии обычно цветут 1 раз в год. Здоровые взрослые растения 2 раза в год. Чтобы получить семена, нужно применить искусственное опыление. Пересаживать клевию нужно только тогда, когда она уже не помещается в горшке. Клевии размножают семенами и боковыми отпрысками. Клевия может поражаться щитовками и мучнистым червецом. Меры борьбы с этими вредителями обычные. Протирают мыльной губкой и опрыскивают раствором актылика. Прекрасный цветок. Удачи всем, кто решил заняться клевией. И до свидания. Всего вам всем доброго.